О чем общаешься? Ой. Ну, вообще во всем. Уже разогрелся с предыдущим оппонентом. Так-то сначала немножко думал, о чем сейчас поговорим. Не знаю. Ну, так скажем, можно же переключиться на разные темы. А вы? Война политика. Ну, я. Или... А? А политики? Да. Ну, те вот политики. Честно говоря, я думаю, что если у нас политиканты очень что и вы, что и я. Ну, давайте попробуем. Есть вопросы? Есть? Задавайте. Задавайте? Задавайте. Так, когда Украина сдастся полностью России? Ну, вернее, не полностью, просто... Не, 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 не конкретный вопрос, не правильный, не корректный вопрос. Когда Украина, все-таки Украина, я даже не могу понять, все-таки сама Украина, Украина, кто это такая Украина, люди украинские, либо власть украинская, просто осознает и поймет, что одна пятая часть Украины, это уже точно как говорится, она составе советского, ой советского, советского Союза останется, да. Ну, это точно Советского Союза. Тогда украинцы осознают. Это. Или большинство это уже осознало украинских людей, но есть а, какие-то чинах, в вышелогах власти украинских, которые, как говорится, просрочены. А, пока я не понимаю, зачем борются. Как говорится, сегодня говорит деньги, как говорится, набрать кредитов за границу, а потом бросить это все, а потом бедных украинцев оставить ни с чем, и они там лет 50-150 выплачивают эти долги. Все, я, я, сказал. Да. Ваше мнение. В 22 году, когда Россия начала полномасштабное вторжение, я думал уже все. Украины больше не будет существовать. А спустя 6 месяцев я приехал в Херсон, и там был большущий плакат. Россия здесь навсегда. Я понял, что Россия не может быть навсегда на территории Украины. Поэтому на вопрос твой по поводу, когда Украина сдастся, я тебе отвечаю, никогда, потому что российская вся армия будет полностью выгнана из территории Украины, как это было сделано в Киевской области, Черниговской области, частично в Сумской и Харковской области и в городе Херсон. По поводу долгов откройте маленькую тайну. Но Украина всю финансовую и военную помощь получает грантами. Безвозвратная помощь. Кредиты Украина начала брать лишь в этом году. Потому что Украина сперва заключила с разными компаниями и государствами сделки по добыче ресурсов. И оттуда будут брать денежку. Это если не брать под внимание еще тот факт, что Украине продолжает предоставлять финансовую и военную помощь за счет замороженных российских активов. Поэтому если брать под внимание долги, которые Украина взяла, они очень маленькие. Мы не переживаем за будущие долги, потому что мы их платить не будем. Этим будут заниматься граждане Российской Федерации, государство Российской Федерации, ее компании, которые захотят выходить обратно на международный рынок и замороженные активы. И частично еще наши ресурсы, которые принадлежат народу. А в этот критический момент, когда Россия на нас напала, у нас есть возможность эти ресурсы использовать с целью защиты своего государства. Вы это читаете по скрипту или откуда это читаете? Или свои головы берете? Если не ошибаюсь, четвертый год войны идет полномасштабный. Я думаю, за четыре года можно было mm. бы разобраться в том, как Украина что-то получает и как она может расплатиться. Хорошо тоже много чего услышал от вас, расплатиться. Давайте последнее услышал, как расплатиться. А как может Украина расплачиваться, если она теряет с большим темпом свои территории? может не будем говорить природные ресурсы, и на то, что она думала, рассчитывала, что она будет этими, как говорится, природными своими ресурсами, местами, ну, как говорится, своими причинами местами расплачиваться. Так, а теперь она уже теряет эти земли. Дальше, откуда денежки будут брать? То есть, смотрите, чтобы расплачиваться по долгам, нужно э, гарантии какие-то. Но ну, гарантии были, да, то есть мечтали о гарантиях, но сейчас этих уже нету гарантий. То есть земли уже эти, как говорится, ушли. Так, они уже, получается, ну, захвачены Российской Федерацией. Дальше, где вы, в каких областях будете выискивать и на чем будете зарабатывать. То, что заморожены здесь средства Российской Федерации, это понятно. Ладно. ладно, чтобы Украина по своим долгам выплачивала, она должна как минимум, как минимум что-то производить. Производить, правильно. Ну, вернее, не как минимум, а максимум должна производить. И такие большие объемы должна производить. Торгуя с другими странами. Ну ладно, а что Украина может производить сейчас на данный момент, чтобы торговать с другими странами? Скажите. Отвечаю. Украина заранее заключила с организациями и странами договоренности. То есть инвесторы уверены в том, что территория Украины будет полностью освобождена. В чем также уверена украинская власть, украинский народ в тылу и украинская армия, которая защищает наше государство. Количество маленьких долгов, которые есть в Украине, в несколько сот раз меньше замороженных активов Российской Федерации на территории всех стран, где эти деньги находятся. А по поводу того, что Украина добывает, так Украина, не беря под внимание, что идет война, продолжает занимать первое место среди всех стран мира, которые что делают? Дают еду Европейскому Союзу. Это я говорю сейчас за сельское хозяйственную продукцию или же за крупой, возьмем это по-другому назовем. Помимо этого, на территории Украины, если не брать под внимание территории, которые Россия временно захватила, существует и других ресурсов большущая куча. Чего только стоит литий, а литий это будущее. Об этом говорят экономисты, финансисты. Об этом не я говорю, это не мои слова, я их слова цитирую. Они у нас находятся в Кировоградской области, в Днепропетровской области, в Донецкой области еще есть. Большущие запасы. Другие ресурсы, также большущее количество. Дополнительно Украина имеет выход в Черное море. Вот, у Украины геополитическое, геополитическое очень удачное расположение. Вот, и именно из-за этого все хотят с нами сотрудничать. И заранее заключают сделки. Я закончил, слушаю теперь ваши слова. Вы сейчас на данный момент, я понял, что вы звук, мы включали. Вы сейчас на данный момент, вот эти ресурсы, которые, которыми якобы Украина располагает, но они сейчас находятся э, под влиянием российской территории. Нет. Как нет? Ну, так вот нет. Ну, как нет? То есть, подождите, ну ладно, хорошо, а что, приедут иностранцы, начнут выкапывать прямо вот так вот черпаками, вот этими блин, эскаваторами, как будете продавать-то свои ресурсы? Как будете? Как мы заключили договоренности. Если какая-то иностранная компания хочет добывать в Украине ресурсы, она сперва инвестирует в развитие инфраструктуры, привозит с собой технологии, их добывают. В ответ они будут получать дисконт, то есть скидку на покупку этих ресурсов. Украина взамен получает технологии, развитие инфраструктуры и инвестиции в экономику Украины. Э, так работает, так работают соглашения с инвесторами. Если инвестор хочет получать деньги, но видит, что земля еще не обработана, тогда он спешит первым арендовать землю чтобы получить доступ. А беря под внимание тот факт, что в Украине очень большущий запас разных ресурсов, а лидером на рынке является Китай по продаже этих ресурсов, в этом заинтересованы страны Европейского Союза и Соединенные Штаты Америки, которые очень сильно зависимы от Китая. И все они делают все возможное, чтобы война закончилась победой Украины. Чтобы Украина также вернула и те ресурсы, которые находятся временно под российской оккупацией, и чтобы получить доступ к рынку и возместить тот рынок, который занимает Китай. Потому что в истории Европейского Союза в 2010 году была одна маленькая неудобная проблема. Китай редкоземельные металлы предоставляет Европейскому Союзу в большущих масштабах. И когда китайцы хотели зайти на европейский рынок, европейцы сказали, что у нас существуют свои правила, и их нужно выполнить. Взамен Китай приостановил продаж редкоземельных ресурсов и почти 4 месяца ничего не продавал. Из-за этого цены в Европейском Союзе выросли. Европейский союз сделал урок. Поэтому я отвечаю тебе, как и почему можно добывать ресурсы и почему эти инвесторы заинтересованы в этом. Включай меня обратно звук не ну, я же не перебивал, я включаю звук, когда заканчиваю. А я же тоже вас не перебивал, вы же видели, да? Ну или понимали, что... Смотрите, очень самое позорное, это когда люди, владея своими ресурсами, их просто говорит, мы у вас завтра покупаем технику, не покупаем, а вы нам даете технику, которая вообще Старая и стремная, да, которая, как говорится, натовская техника, и утилизировать дороже, чем им себе утилизировать. Они вам и дают, и посмотрим, как она работает. Ну, понятно, для чего это делается. Покупая ваши обязательства, приобретая ваши обязательства, которые вы не сможете гарантировать, не можете гарантировать, потому что вы потому что вы считали, что вы освободите эти э, территории. А те, эти территории теперь под Российской Федерацией. Как же вы будете свои гарантии то а, как сказать, выполнять? Гарантии будут после окончания войны, если мы говорим о гарантиях безопасности. Вот. А если говорить о гарантиях добычи ресурсов, то эти гарантии так, также будут... Подписаны после окончания войны, а не в момент войны. На данный момент мы предварительно зап... подписали соглашение, потому что есть компании, которые хотят зайти на рынок. Вот, и они уверены в том, что эта территория будет освобождена, так же как и мы, украинцы, в этом уверены. Включайте. Вы. Да, я когда Включат. делаю паузу, это означает, что я включил. Включи. Смотрите, гарантии, мечты, что у вас будет, а если этого не произойдет, и скорее всего это не произойдет, дальше что будет делать украинцы? Отвечаю, это произойдет. Я же говорю с уверенностью, что это произойдет. Я не говорю о том, что это не произойдет. Нет, я верю в то, что вся наша территория будет освобождена. Потому что если бы в Украине не было возможности физически это сделать, в таком бы случае... Украина бы проиграла в первый день полномасштабного вторжения. Но, как мы видим, четвертый год СВО, Украина освободила некоторые территории, Россия пытается наступать, несет большущие потери, но Украина продолжает отстаивать свое право на существование и заявляет публично, что все территории будут возвращены. Поэтому я уверен, что вся территория будет деоккупирована ползунок обратно сделали. Смотрите, а ваш Арестович о чем говорит? Я причем раньше его не слушал, но тем не менее человек далеко не глупый, У меня и вас сто раз, ну, по крайней мере знающий. Вот. И он говорит, что по факту Украина все. Но это когда уже неизбежность была. Ну, Германия, та же самая безумие, когда еще когда территорию Украины отжимают, и они говорят, верим, мы завтра победим где, какие, на, на чем складывается ваше то, что завтра вы победите. -то. есть вы проигрываете, вы уже все, все что могли продать. Или нет? Я не увидел каких-то успехов в проведении специальной военной операции. Украина, если брать под внимание цели Российской Федерации, демилитаризация, приобрела намного больше вооружения, чем она имела перед вторжением и намного технологичнее. Украинская ВПК сейчас самая успешная со всех стран Европейского Союза. У нас таких технологий, такого количества вооружения до российского полномасштабного вторжения не было, а сейчас существует. Как мы видим, цель 11 также полностью провалилась, потому что количество украинских военнослужащих все больше и больше. Если смотреть на статистику разных исследовательских организаций, а не слушать заявления политиков, то российские потери в трижды, 4 четырежды больше, чем потери у Украины. Это как говорите, в человеческом ресурсе, то есть военнослужащие, так говорят об этом э, организации, которые анализируют визуально потери в технике. Могу солаться. Медиазона и BBC подсчитали, что россиян... ...на линии фронта свыше 100 тысяч человек, в том, в том же самом случае украинцев приблизительно 40 тысяч. Это я говорю за... Если брать под внимание технику, Украина потеряла 12 тысяч единиц техники, а Россия потеряла 24 тысячи единиц техники. И это все визуально подтверждено. Сейчас. ползунок убрали? Да, да, да. -да. Смотри, вы сейчас даже по вашим просто зрачкам я вижу, как вы читаете информацию с экрана. Я думаю, вы по скрипту работаете, а вы читаете информацию. Вот то, что вам. Вот. То, что Это вам. Это мой экран. То, что... Где ты сидишь? А... И где. Я, я смотрю, меня... как идет эфир. Смотрите, да, и вот смотрите, вы эту информацию просто а, ее анализируете таким образом, то, что вам кто-то это, об этом рассказывает, прям в реальности события, что происходит, Отвечу. вам пиздец. Отвечу. И вы верите в то, Отвечу. что происходит. Заходите сейчас на сайт, садитесь за компьютер. Называется сайт Орикс. На этом сайте с 24 февраля 2022 года по сегодняшний день ежедневно ведется... Подсчет уничтоженной, поврежденной из трофейной техники со стороны Украины и Российской Федерации, где присутствует визуализация, то есть каждая потеря подтверждена фотографией. Это если я говорю по поводу техники. Если говорить по поводу погибших на линии фронта, об этом говорят некрологи, которые ссылаются на следующие факты. Подтверждение от администрации городов Российской Федерации или Украины о том, что человек погиб, а также от родственников, которые где-то в социальных сетях написали, что, к сожалению, там их, там муж или сын погиб. Это я не говорю сейчас за ту информацию, которая не подтверждена, потому что существует еще очень большое количество погибших, которые, о которых никто ничего не написал в социальных сетях. Ползунок убрали? Убрал, убрал. Смотрите, Гитлер и Наполеон у вас история ничему Украина не учит? Это история Москвы. При Наполеоне 100-тысячная пехота башкиров и казахов пришла и помогла русским, которые не смогли удержать свою столицу, отвоевать. Чего уже сейчас не произойдет. Гитлер. Он же воевал против 15 республик в Советском Союзе, которые воевали с помощью дополнительно военной помощью и гуманитарной помощью антигитлеровской коалиции. Поэтому, если сводить всю информацию, всю историю к реальным событиям, можно сказать следующее, что на Москву никто с Украины не будет идти, потому что все прекрасно понимают, идти на Москву, это около 800 километров, это большущие потери, и это еще несколько лет войны. Это во-первых. А во-вторых, была антигитлеровская коалиция, а сейчас антипутинская коалиция. Его сравнения были совсем э, ну, не в тему. Потому что я могу так сравнить с помощью для Украины, когда-то помогали Советскому Союзу. А он, скорее всего, хотел рассказать о величии россиян, которые якобы когда-то отстояли Москву при Наполеоне и Москву при Гитлеру. Не беря под внимание тот факт, тоже тогда воевал. Я нагадаю кожному, що можна підписатися також на телеграм-канал. Ось тут є QR-код. Це посилання на мій телеграм-канал, там підписано майже 10 тисяч чоловік. В телеграм-каналі обговорюємо ефіри, анонси нових відосиків, новини, мемасики. Я також розбираю різні теми, щоб ви їх читали та дізнавалися щось новеньке. Під відео також є посилання, тому підписуйтесь, хто ще не підписався. Рекомендую кожному, тому що. Е, ну, Будете знаходитись в такій маленькій спільноті, де люди обговорюють якісь деталі. І знаходитись в інфопросторі тих новин, які, е, як правильно це сказати, не залежать від фінансування якихось партій. Тому що, я думаю, кожен з вас може бути підписаний на якісь там телеграм-канали. Мільйонники, то ви можете там побачити досить величезну кількість різних е, дописів. Е, ну, дописи мають політичний характер. Е, з цілею дискредитувати суперника. А зараз деякі депутати, деякі політики або публічні людини, люди готуються до виборів. І саме зараз вони пробують активно просувати себе е, в інфопростір. Так от такого в мене телеграм-каналі немає. Тому підпишіться кожен.